Сегодня, несмотря на то, что мы праздновали Рождество официально 25 числа, как это, в принципе, делает официально уже Украина, присоединилась к календарю, которого придерживаются европейцы. И я знаю, что много украинцев празднуют Рождество два раза. И я думая о том, какую сказать проповедь, я думал, что, наверное, все-таки проповедь должна быть связана со Христом. То есть мы продолжим сегодня с вами размышлять о Христе. Я думаю, что это полезно будет для наших сердец. И я назвал проповедь Удивительный Христос. О Христе написано множество книг. Наверняка каждый из вас хотя бы небольшую книгу, но помимо Библии да, читал о Христе. Сказано невероятное количество проповедей. Снято много фильмов, сняты даже хорошие сериалы. А, какой сезон сняли? Вот, вот молодежь точно смотрит о Христе. Ну, сейчас там уже вроде бы третий сезон, да? Или четвертый уже? Вот, видите, четвертый. Четвертый сезон. А, и это личность, о которой говорят на протяжении всего человечества. Многие верующие стремятся быть похожими на Иисуса Христа. Мы с вами стремимся быть похожими на Христа, иметь его характер. У нас была отдельная проповедь посвящена характеру Христа. Когда мы смотрим на жизнь и характер Христа, мы видим множество удивительных его качеств, характера, которые влюбляют наши сердца еще больше в его личность. У меня вопрос к вам, братья и сестры, какие качества Христа вас восхищают, можно с места просто сказать. Какие качества Христа, характера Его восхищают вас? Спокойствие Духа. Я буду озвучивать, так что все услышали. Да. Долготерпение. Любовь, премудрость. Еще, может быть, верность. Доброта. Угу. Долгое терпение. Еще раз. Неизменность. То есть он всегда неизменен. Люди могут меняться. А он верный. Смирение. Вы много всего вспомнили, сказали. А теперь подумайте. Что самое удивительное в его характере? Вот из того, что вы перечислили, может еще что-то есть? Подумайте, вот что, что для вас самое удивительное в его характере? Послушание. Ага. Еще видите, новое, новые звучат качества. Жертовность. Угу. Милосердие. Можно ли что-то Выделить особенное, такое удивительное в его характере. Меня лично очень сильно сочетает, восхищает сочетание качеств Христа. Которые не встречаются в нашей человеческой жизни во всей полноте. Это такой удивительный микс его качеств. На первый взгляд, которые совершенно не сочетаются, но в Его личности это сочетается и это впечатляет очень сильно. И первое хотел, о чем я сказать, это Его святость, святость Христа и Его любовь к грешникам. Иисус был абсолютно святой, без единого греха. Мы прочитаем Евреям, 7 глава, 26 стих. Ибо таково надлежало иметь нам первосвященника. Святого, непричастного злу, непорочного, отделенного от грешника. Бог-сын свят в своем положении, положении перед Богом Отцом. Он непричастен ко злу в своих отношениях с людьми. За все время, пока он жил на земле 33 года, он был стопроцентным человеком и стопроцентным Богом. Иногда нам сложно это воспринять своим умом, но это было так. Он не согрешил, его характер не порочен. Сейчас, находясь по правую руку от Бога, он отделен от грешников. Он превознесен выше небес. И в конце времен он снова вернется на землю. Такое у нас первосвящение. Но пока он был на земле, он не терпел грех, но любил грешников. Приходит Сын Человеческий, чтобы взыскать, найти и спасти погибшее. Луки 19 глава 10 стих. Это был ответ Иисуса на осуждение Его за посещение дома грешника Закхея, начальника мытарей. Его тогда осудили фарисеи. И покаяние Закхея стало исполнением цели прихода Христа в этот мир. Иисус ищет, Иисус спасает и продолжает это делать сейчас. Многие люди осуждают грешников. Тех, кто живет неправильно. Скажите, вот если каждый так даже глубоко покопается в своем сердце, мы осуждаем не просто а, видеть, как кто-то грешит и правильно реагировать. Тяжело любить тех, кто обманывает, сквернословит, злоупотребляет алкоголем, глупо поступает по жизни, погряз, может быть, в долгах, проиграв все в казино, изменяет. И так далее, и так далее. Но Христос, смотрите, интересная вещь, он был совершенно свят и все же любил тех, кто был далек от Бога. Он умел разделить любовь к погибающей душе и ненависть к греху. Любовь к погибающей душе и ненависть к греху. Он ел с грешниками общался с мытарями, он не избегал их, и он это делал с одной целью, чтобы принести им спасение. И несмотря на презрение к Захею со стороны общества, то есть а тогда эти люди были не в почете общества, налоговики такие местные, то есть они там злоупотребляли часто своим положением, брали больше, чем даже требовалось от них. Выслуживали Риму, а это было вообще такое предательство, получается, со стороны народа. Иисус пришел в его дом, и это изменило его жизнь. То есть Он пришел к нему в дом, и не избегал этого. Другой пример ⁇ встреча Иисуса с женщиной, взятой при любодеянии. Я даже прочитаю этот отрывок, он состоит из 11 стихов. Иоанна 8 глава с 1 по 11 стих. Иисус же пошел на гору Елеонскую, а утром опять пришел в храм, и весь народ шел к нему. Он сел и учил их. Тут книжники и фарисеи привели к нему женщину, взятую при любодеянии, и поставив ее посреди, и сказали ему, учитель, эта женщина взята при любодеянии. А Моисей в законе заповедовал нам побивать таких камнями. Ты что скажешь? Говорили же они это, искушая его, чтобы найти что-нибудь, к обвинению его. Но Иисус, наклонившись низко, писал перстом на земле, не обращая на них внимания. Когда же продолжали спрашивать его, он, восклонившись, сказал им, кто из вас без греха, первый брось в нее камень. И опять наклонившись, низко писал на земле. Они же, услышав то и будучи обличаемы совестью, стали уходить один за другим, начиная от старших до последних. И остался один Иисус и женщина, стоящая посреди. Иисус, восклонившись и не видя никого, кроме женщины, сказал ей, «Женщина, где твои обвинители? Никто не осудил тебя». А она отвечала, «Никто, Господи». Иисус сказал ей, «И я не осуждаю тебя. Иди и впредь не греши». Хочу, чтобы мы обратили внимание на несколько моментов в этой истории. Фарисеи привели женщину, ссылаясь на закон Моисеев, и хотели подловить Иисуса, подловить в том, как он отреагирует на их желание побить камнями и сделать это по закону. Иисус же спокойно рисует пальцем на песке не сильно, вообще не сильно обращая внимание на эту активность вокруг себя. Он знает сердца людей. Он знает, как проговорить так, чтобы это коснулось сердца. И он, подняв голову, сказал им, кто из вас без греха, первый брось в нее камень. Все фарисеи и книжники ушли. Все обвинители ушли. Иисус остался один с этой женщиной. И он сказал ей, я и я не осуждаю тебя, иди и впредь не греши. Святой Господь обращается к женщине, взятой в прелюбодеянии. Он видит эту душу, видит насквозь эту душу, измученную грехом. Он говорит ей, впредь не греши. Он говорит ей со всей серьезностью. Но важный момент. Но он не осуждает. И это наш удивительный Христос. Святой, он не любит грех, но любит грешников, любит людей. Следующее удивительное сочетание качеств ⁇ это сила и смирение. Иисус, он обладал божественной силой. Когда мы читаем Писание, мы видим очень много примеров того, как он исцелял больных, усмирял бурю, ходил по воде, изгонял злых духов и даже воскрешал мертвых, например, в Лазаре. Но он использовал свою силу для служения другим, а не утверждения своего величия. Он был кротким и смиренным. Прочитаем Матфея 11 глава с 28 по 30 стих. Придите ко мне, все труждающиеся и обремененные, я успокою вас. Возьмите иго мое на себя и научитесь от меня, ибо я кроток и смирен сердцем, и найдете покой душам вашим, ибо иго мое благо и бремя мое легко. Смотрите, в этом мире вообще сила любая часто сопровождается гордостью. Только человек ощущает, что у него есть сила, подкрепленная финансами, подкрепленная богатыми родителями или влиятельными, связями, должностью, какие-то физические хорошие способности или острота ума есть у человека. Все не подходи, это не божитель. Куда нам простым людям рядом? Особенно если из грязи в князе, там может быть вообще полный звездопад. Помню, как я, будучи студентом, пришел, ну это много лет тому назад было, пришел к одному владельцу ресторан, ресторанного бизнеса на разговор. Он быстро разбогател на Хмельницком базаре, то есть это начало 90-х, конец 90-х, начало 2000-х, купил э, в одном месте товар, поставил тысячу процентов накрутку. Продал в другом месте, удачно выстрелил товар, нет конкуренции, деньги пошли, хорошие пошли финансы. Резко разбогател, стал таким императором местным, Цезарем. И, и тут приходит студент, что-то вот хочет от него. Он даже на меня не смотрел, когда я общался с ним. И мы как люди можем поступать так же, имея силу и власть. Но Христос, обладая всей властью, Он смирил себя. Подчинил себя воле Отца до смерти на кресте. Использовал свою силу для служения другим. Он омыл ноги ученикам своим, показывая пример истинного смирения для своих учеников. И Он ожидает этого от нас, Сочетание силы и смирения удивляет в личности Христа. Силы и смирения. Следующее качество, вы, кстати, когда я вначале задавал вопрос, озвучили. Справедливость и милосердие. Иисус ненавидел грех и был справедлив. Мы не можем найти несправедливость с его стороны в Слове Божьем. Да, вот мы читаем, вот кто-то знает где-то что-то, вот несправедливо он поступил. Нет. Такого нет. Но проявлял удивительное милосердие грешникам, которые, возможно, вели себя очень нечестно, несправедливо и так далее. Чем более молодым верующим я был, тем чаще мне хотелось достать свой меч праведности и справедливости, и порубать всех, кто поступает не так, как сказано в Слове Божьем. Милосердие становится больше, когда ты учишься у ног Христа. Еще есть куда расти. И мне в частности. Слова Христа, милости хочу, а не жертвы, сказано в Матфее. Матфея 9 глава 13 стих. Человек, который равнодушен к другим людям, показывает, что он равнодушен и к Богу. Независимо от того, насколько правильное богословие, независимо от того, насколько знаний много. Человек, который рассматривает явных грешников, как тех, кто предназначен только для осуждения – доказывает, что он сам еще большой грешник. Те, кто далек от того, чтобы проявлять милость, далеки от того, чтобы получить милость. Помощники мои на служении. Развлекаю, чтобы никто не заснул. В бесконечной любви и милосердии Иисус воскликнулся с креста. Отче, прости им, ибо не знают, что делают. Луки 23 глава 34 стих. В душе Иисуса не было обиды, гнева или потаенного желания наказать тех, кто плохо с ним поступал. Вместо того, чтобы сразу наказывать, он дает людям второй шанс. Часто третий, четвертый, пятый. Даже на кресте Иисус молился за прощение своих врагов. Вспомним притчу Иисуса о блудном сыне, которую вы, наверное, хорошо знаете, большинство из вас. Она описана в Луки, 15 глава, с 11 по 32 стих. И показывает, эта притча, она показывает сердце Бога. Всегда готового прощать. Как вы помните, притча рассказывает о молодом человеке который попросил у своего отца часть наследства и уехал потом в другую страну дальнюю. Там он растратил все. Жил праздно. Он потом оказался в нищете. И вплоть до того, что нанялся пасти свиней. Потом он там и ел даже с ними, даже с одного блюда. Осознавая свое положение, он решил потом вернуться к отцу своему отец влиятельный, человек с хорошим достатком, и попросить прощения, надеясь хотя бы быть слугой у него. Отец увидел сына издали и с радостью побежал ему навстречу. Папа бежал к нему навстречу. Бежал к сыну, который по очень моментам многим плохо вел себя если простыми словами сказать. Обнял его. Более того, устроил праздник в его честь, сказав, это сын мой, был мертв и ожил, пропадал и нашелся. И, друзья, Бог всегда готов принять, простить кающегося грешника. Готов принять каждого, кто возвращается к нему. Иисус справедливый, но милосердный. Следующие качества, удивительный такой микс, который сочетается в характере Христа, это его величие и служение. Иисус – царь царей, Господь господствующих. Но он пришел не для того, чтобы ему служили, а чтобы служить. И пример истинного величия мы прочитаем в Библии. Матфея, 20 глава, 28 стих. Сын человеческий не для того пришел, чтобы мы служили, но чтобы послужить и отдать душу свою для искупления многих. Смотрите, мирское величие, если мы думаем о мире, это как пирамида такая. Престиж, власть великого человека строится на многих подчиненных ему людях. Ну, можно увидеть это в каких-то больших бизнес-организациях, маленьких. Но в Божьем Царстве эта пирамида, она перевернута. Хотя есть структуры разные в церквях тоже, но в Божьем Царстве пирамида перевернута. Есть такая фраза. Божьи великие мужи не сидят верхом на менее значительных людях, а держат менее значительных на своих плечах. Путь к мирскому величию состоит в том, чтобы другие угождали и служили тебе. Путь к Божьему величию в том, чтобы угождать Богу и служить другим людям Его именем. В Божьих глазах велик тот, кто готов быть слугой. Цена истинного величия – это смирение, самоотверженное, жертвенное служение, то, что мы видим в жизни Христа. Иисус для нас пример в этом. Крестьянин, который желает быть большим и первым в царстве, а там даже такие споры были, мы в Новом Завете знаем об этом. Это тот, кто готов служить в трудном месте, часто неудобном месте, может быть, одиноком месте, когда ты один несешь служение. Там, где, возможно, тебя не ценят или, может быть, даже преследуют. Есть страны, где сейчас даже преследуют христиан. Знаю, что время короткое, впереди вечность, и ты готов трудиться до потери сознания. В прямом смысле этого. Есть братья, которые падают за кафедры. Я пока не упал. Да? Я знаю даже несколько примеров. Люди просто... Не выдерживал организм. Он готов трудиться наилучшим образом, не, го, не гордясь этим, готов выдержать, выдержать критику без ожесточения. То есть мы иногда не выдерживаем, ужесточаемся. Быть неправильно воспринятым, но не обороняться. Мне иногда хочется обороняться. Надо не обороняться. Выдерживать страдания. Не проникая жалостью к себе. Верные христиане, сделав максимально все, что могли для Господа, отдав все свои способности, силы, говорят ему: мы рабы ничего не стоящие, потому что сделали, что должны были сделать. Фраза взятая из Луки 17, глава 10 стих. Именно таким ученикам Господь скажет в ответ: Хорошо, добрый и верный раб! Войди в радость Господина твоего. Это отрывок с Матфея, 25 глава, 21 стих. Даже когда у него была вся власть, он ставил нужды других выше своих. Помните, когда Иисус узнает об убийстве Иоанна Крестителя, какая у него была реакция? Кто помнит? Можно с места сказать. Какая? Помолиться в пустыне. Ну, побыть одному, одному, да, хотелось. Ну, вообще, он его очень сильно любил. Ему очень было тяжело воспринять эту смерть. Он хотел быть один, но он уединился на лодке. Но народ пошел за ним. Народ узнали, что он там, и пошли за ним. И смотрите, какая у него была реакция. Ну, я, я скажу, что у меня бывает иногда, я думаю, что у вас бывают такие ситуации, когда хочется поднажать веслами подальше, потому что народ не догнал тебя. Ну, уставший, куча каких-то ситуаций, куча там у вас там, работы, семья, дети, там кто-то там врывается в вашу жизнь, я не знаю. И, и может быть тоже есть такое, когда хочется вот этими веслами подальше от гриппси. Иисус остается. Он жалился на людьми. Более того, он начинает им служить, он начинает проповедовать, он начинает исцелять их. И потом накормил пять тысяч человек. Кстати, это, это единственное чудо, которое описано во всех четырех Евангелиях. То есть это значимое такое событие произошло. То есть можно так подумать, ну пять тысяч человек покормил, да, упомянули. Не-не-не. Ну, я, я думаю, что это неспроста, что оно упоминается в всех четырех Евангелиях под разным углом. Сын человеческий не для того пришел, чтобы ему служили, но чтобы послужить и отдать душу свою для искупления многих. И самое удивительное в характере Христа это вот это сочетание противоположных качеств, святости, любовь к Сила его и смирение, справедливость и милосердие, величие и служение. Эти черты делают его уникальным и показывают, почему он достоин нашего поклонения и подражания. Мы призваны подражать Христу. Его пример учит нас. Стремясь к святости, то есть мы должны стремиться к святости, но также любить грешников, но не грех. Любить грешников, но не грех. Жить кроткой, смиренной жизнью, милосердной и служа другим людям. Слова Иисуса во время тайной вечери. Ибо я дал вам пример, чтобы вы делали то же, что я сделал вам. Иоанна, 13 глава, 15 стих. И слова Павла христианам Коринфа, чтобы их поступки и жизнь отображали характер Христа. «Подражайте мне, как я Христу», сказано в 1 Коринфянам 11 глава 1 стих. В период Рождества, я думаю, что особенное благословение размышлять о Христе. Хотя и рождение Христа можно праздновать... Хоть каждый день, хоть не один раз на протяжении года. И жить Евангелием нужно каждый день. Но я думаю хорошо, что у нас прозвучала не одна проповедь о Христе. Недавно была проповедь о характере Христа. Нам есть чему учиться у него.